Всем привет, кореши, с вами я, спаситель земли Храпелкин-Перделкин. У меня есть такие новости. Сегодня я навестил негра кота хорошим рейдой. Он прямо хуел от такой мощи, я его серьезно ранил, но он сбежал, когда он убегал от меня, он упал в канаву. Я спас кота Лайка, а также Хренелкина, Дебилкина. Но вот такая проблема, я чуть не убил кота Лайка. Ну вот слушайте, я у него в голове нашел чип, и я его вырвал. Меня ударило током, но это нечего. Чип был подсоединен к мозгу. Он теперь немой и не может двигаться. Сейчас он в палатной койке. Мне жаль, дружище, что с тобой это случилось. Сейчас я создаю новое орудие. Оно будет создано из фиолетовой материи, которую я ее нашел на Марсе. Назовется расщипыватель атомов. Очень сильное оружие, но может быть шанс, то что человек, который пользуется этим больше 202 раз, то его может телепортировать в черную дыру. Но это потому, что эта материя связана с космосом. Ладно, ребят, я отправляюсь на экспедицию. Всем пока. Помидоры конченые, какого хуя? Сэр, я хоть оборонялся. Ты бессмертен, ты должен с такой силой убивать всех вокруг нахуй. Сэр, но у меня теперь не бессмертие. Что ты сейчас пизданул? Это заклятие снял котенок Лайк с помощью каких-то слов, но он свое получил, теперь он не мой инвалид. Уебок, ты понимаешь, что ты смертный, один выстрел в твою пустую бошку, и ты сдохнешь, пидор. Простите, милорд, простите, стоп, что, какого хуя? Чему ты удивился, что за херня? Но ты же мертв, хуев медведь. Ахаха, я мертв. Вы все ебанулись. Меня посадили на бутылку, и я вышел после анальной пытки, и я сбежал и выживал в джунглях с обезьянами-качарами. Как это возможно? На колени, рабы мои, или я ваши дыры продолблю гигапенисом. Слушаюсь и поневинуюсь. Я не должен быть твоим рабом. Ты хочешь жрать мое говно? На колени, тварь! Хорошо. Всем привет, меня зовут Кротильщик-Зрильщик, я генерал Крот, у меня большая армия, с помощью ее я помогу Храпелкену. У меня есть непробиваемые танки, дробители и космолеты, танки с 2 башнями, а также которые ездят под водой, вооружен он 17-миллиметровыми пулеметами и одной пушкой 100 миллиметров. Я непобедимый, я помогу Храпелкену. Ура, слава ему, слава!